За кермом потрібно мати дві речі водійське посвідчення та авто. Для останнього потрібні гроші. Для першого вміння та вчитель. Сьогодні показуємо один день життя інструктора водіння. Шосте ранку наш герой збирається на роботу. Аби збадьоритися, Руслан готує каву за особливим бабусиним рецептом. Раз, два. Розкалачуємо, піднімається. Настоящий турецкий кофе готовится так в несколько этапов. То есть необходимо в кипяченую воду засыпать кофе, подождать пока оно поднимется с пенкой немного, затем убрать. И так 2-3 раза. Тогда кофе хорошо заваривается, имеет очень приятный аромат и очень бодрит с утра. Дает жизненные силы на целый рабочий день. О 7.15 Русланові уже треба бути на роботе. График не мед по своим меркам, в принципе, нормально, но некоторые считают, что я рано встаю, где-то без 26, я стою в 5.40. Минут 20-25 мне хватает, чтобы полностью собраться, то есть умыться, попить чашечку кофе. По выходным я считаю, что я высыпаюсь, просыпаюсь в 7 утра. Мои родные кричат, хватит бегать по хате, потому что спят они до 9. Недопита. Час бігти. Погода диктує свої умови. Перші морози за зиму, машину треба прогріти. У кожного учніка є одне заняття, яке називається вождення в сумерках. От з кожним із учеників приходится відбирати рана і ввести на заняття. В принципе, он может туда и маршруткой добраться, но я еду по пути, почему бы не подобрать. Осевин, первый учень. Доброе утро. 7.15 мы должны прибыть в гараж. В принципе, что мы и делаем, как раз сейчас 7.13, еще пару минут у нас есть. Останніми в гаражі людно. Майстри готують своїх залізних коней до роботи. Руслан проходить медогляд. Курсик у вас нормальний. У вас в общем, в космос, в космос можна. <гум> Руслан заповнює дорожні листи і рушає за кермом Сашко. Так би мовити, на почин чоловік. У нас така тенденція в цьому плані. Только тебе не хватает месяца до 18 лет, все бегут в автошколу. То есть много людей у нас, которым 18 даже не исполнилось. И я замечаю, на курсы ходит 90-85% девушек, парней процентов 15%. Возрастная категория, скажем, в нашей автошколе обучается от 18 лет. То есть практически все возрастные категории, но в основном это... 18-25 лет. Сьогодні за планом з п'ятьох учнів троє хлопців. Рідкість. Ледь не всі чоловіки групи в один день. Присьогоємося, зеркала підстраюємо під себе, з ручника знімаємося, включаємо лівий поворот і трогаємося. Смотримо на віадуки. Ще одна аварія, зарані включаємо. Просто у те хлопець їде цілком пристойно. Не глухне уважно стежать за дорогою. Надо пасажир двоих. Это маршруток і велосипедистів. Велосипедисты, как правило, не обозначають себя на дорозі, что собираются сделать якийсь нибудь маневр. И маршрутчики зачастую не включають поворот при выезде или при каком-либо Тому Поэтому к ним нужно относиться косовой опасно. Знак 50 км в час. А внизу... дорожный знак на желтом фоне ведутся дорожные работы. То есть знаком приоритета у нас является желтый знак. Не квапливо. На швидкості 40 км на годину прошло перше занятие у цей день. Есть небольшие замечания. Как правило, я себе их записываю во время занятия, чтобы не забыть, не отвлекаться мысленно на этом. Замечание такого рода, когда ты едешь На проспекті, где ты ти не замечаешь, які йдуть з противоположной сторони дороги. вот. Mm -hmm. якщо не останавливаться, якщо пішохід наступив уже ногой на пішохідний переход, необхідно остановиться і пропустити. Ще водій учень не дуже майстерно перелаштовується для повороту та невпевнено переключає передачі. Твоє заняття сьогоднішнє в лучшу сторону, то тобто, по по отношению к предыдущому. То ли камера повлияла, то ли что, но сегодня ты намного лучше ездишь. Сегодня я тобой доволен. Поначалу было страшно именно из-за камеры, а потом как-то расслабился. <связывался> <связывался> страшно еще пока пристраиваться, ряда ну, зря говорят, потому что непонятно, кто сзади едет. Вроде и далеко едет, а так не видно. А права вообще зачем нужны? Это необходимость в твоей жизни? Особо не, не необходимость, но хочется водить жену, ребенка. Хочется за город ездить куда-нибудь на пикники. Наступний учень теж Олександр поставив собі за мету отримати посвідчення та купити машину якнайшвидше. З ним їдемо на автодром. Городі в нашому мало вважають учащихся автомобільного ділом. Постійно підрізають. Отклик. транзит проехал. Большинство людей может подрезать специально или сильно засинали, чтобы ученик испугался. То есть забывают, когда сами учились. Наш герой научился водить у 14. У 18 отримал водительское посвящение. Отец мой был железнодорожником, то есть в поездке уезжал. Неделя он есть, неделя его нету. Так вот в промежутках, пока его нету, мы с братом шли в гараж и тренировались ездить по гаражам. Вот. Один раз нечаянно спалилися Коли приехал, а ми машину поставили не так, як вона стояла. Зонуїжав, запам'ятав, як настояла. приехала, она стоїть по-другому. Спрашу, ви брали? Ні, він стоїть на нас, смотрит. Машина з таїнців перемістилася в пространство. Згадує, за машину батько не лаяв, не сердився і за інше вибір роботи. Адже за фахом Руслан інженер-механік по вагонному господарству. У мене починається з прадіда всі железнодорожники. Тобто прадід працював в дід робота на вагоні. отец, мать работали проводниками всю жизнь. Отец проработал 30 лет беспрерывного стажа на железной дороге проводником. Начинал еще помощником машиниста, э, машинистом. машинистом. Вот. И на мне, можно сказать, эта вся династия железнодорожников оборвалась. После навчания, то есть пять уже 5 років, Руслан вчит людей им. Работа мне, наверное, не выматывать, я люблю очень свою работу, честно. Я не каждый, наверное, может похвастаться любовью к своей работе. То есть я встаю очень рано и меня это не волнует, так как я иду каждый день с бодрым настроением, с радостью. То есть я знаю, что я буду встречаться с пятью-шестью разными людьми. Чого-то буду узнавать новое, чего то буду їм давати. Тобто радость общения мене всегда радує. есть я з радістю. І робота меня ніколи не виматує. Тим часом ми на автодромі. За містом зима. Туманно. Сашко тренується рушати на гірці, маневрує по вісімці. Тут відтворені реальні умови. Ось тобі перехід, ось залізничний переїзд. переходом, имитируем пропускание пешеходов. На русланд Руслан дозволил Сашкові порулювати самому. Потихонечку нажимаешь газ, сцепление поднимаем, пошел. Передачу включи. Газ. И потихоньку не спеши, не газуй. Хорошо пошел. Надавилася я на учнів, та й сама напросилась за керму. Пустили. Я бы тебе смело пять поставил. Неплохие навыки. Но на самом деле, когда вот сидишься сюда за руль, чувствуешь себя снова учеником. Несмотря на то, что там уже больше года у меня водительского удостоверения, все равно вот... Возможно, энергетика инструктора передается. У меня даже дома жена чувствует, что я инструктор. Я, опять же, курсы заканчивала еще даже до знакомства с ним. Я сама себе, он сам себе. Ну, естественно, конечно, даже когда он съездит со мной, я за рулем, да, постоянно поправляет. Да зачем говорить мне, если как бы папу старший, ну, как бы больше опыта в езде, и он и то рука тянется, поправить, кто бы ни был, если он сидит сбоку, постоянно кого-то поправляет или тише там, справа-слева подсказкой. Чаще мне, конечно, хочется, чтобы он сидел сзади, потому что это даже немножко отвлекает бывает. Ну, хотя я уже к этому привыкла, а по первых конечно, мне было неприятно, и я говорю, ты курсантов, конечно, своих учин, как бы учеников, а не меня. Тем часом перезмина. За кермом Ольга. Прими вправо. Правый поворот. Останавливаемся. Я больше чем уверен, что ты не заметила, какой знак проехали. Да. Ставь на На Наручник. Лучше двигатель. И вперед смотрим, какой знак проехали. Знак "зупинку заборонено". Я обучаю, обучаюсь до сих пор сам. То есть, допустим, ученик допустил какую-то ошибку, а я случайно ему подсказал, и он сделал это с первого раза, и больше эта ошибка не повторяется. Я раз себе на заметку это взял. В следующем ученику я говорю этом. Если это не помогло, то есть я нахожусь в постоянном поиске, как лучше обучать. Вспоминаю, как обучали меня, как бы я хотел, чтобы меня обучали. Методом собственных проб и ошибок, вычислений, в общем, я пришел к тому, что когда просто так скажешь, что мы проехали знак, то тут нельзя останавливаться, а ты остановился. Как правило, в мозге этого не отлаживается. А когда человек по холодку пройдется, пока пройдется туда-сюда, ему лучше запоминается, чем просто ему об этом оповестить. До речи, Руслан авторитетно рекомендует учиться ездить в зимку. Я бы советовал все-таки зимой, так как зимой бывает и сухая дорога, и гололед. Тот, кто при гололеде умеет ездить, тот легко справится и летом с вождением. Но тот, кто летом обучался, тот зимой придется немного доучиваться, как справляться с заносами, весь минулий рік на вулиці Дніпропетровська новачків виїхало небагато. За 2011 рік ми видали 19 тисяч 618 посвідчень водія. Майже в два рази зменшилася кількість людей, які приходять для отримання посвідчення водія. В першу чергу це зв'язано з тим, що криза наверное, економічна, вона затрогає всі сфери діяльності людей. І якщо раніше люди отримували, масово, було так, отримали автомобілів кредит і. Звісно, тоді кількість людей, які навчалися на школах для отримання посвідчення водія, збільшилася набагато. Водіям Бувалим 2011-й приніс дві зміни: строк дії посвідчень 50 років, та обмін радянських документів на новенькі пластикові. 2012-й майбутнім водіям зробив невеликий подарунок. Саме посвідчення подешевшало. За посвідчення водія і за здачу її спитів. Раніше було в сумі десь 500 гривень, зараз сума це 273 гривні 50 копійок. Почти в два рази це зменшилося. За кермом черговий учень Євген. Не нравиться. Об'ясняють ошибки, завжди говорить, що не так, що так і де потрібно працювати над шибками. в семье он, к примеру, там с ребенком более строго, так все конкретно, ну, более так, патриархат, а не матриархат у нас в семье, да. А вот на работе, когда я, бывает, сижу сзади, иногда там, куда бывает, подвозит, я просто сижу и иногда не верю, что это мой муж сидит что нервы железные, что дома это был бы, грубо говоря, крики вообще психи и все он, здесь курсанты такое творят, и он сидит просто головой в окошко смотрит и там подсказал тихо, спокойно, но что, ну как бы совершенно другой человек. Меня это, конечно, бывает удивляет. На годиннику друга. Остання ученица на цей день за кермом. Второе нарушение. их предупреждения три раза человек нарушает скоростной режим В ведомость ставлю два балла включаю уже наверное габаритные огни уже достаточно потемнело Но остановись вот тут справа дальше дальше чуть-чуть что ты нарушил какие пункты правил Перший я тебе підкажу. Ти поворот не включив прямо, правильно? А второе, глуши дві. Процедура нам вже знайома. Прогулятися до найближчого знака. Автобусна зупинка. Якщо у нас, допустимо, автобус стоїть в кармані, а ми проїжджаємо мімо автобуса, я відключив лівий поворот э, для виїзду. Дорогі ми його пропустити? Запомнилось? И тут дубль номер два. Выйдут же за кормом. Так, а ну не спеши, остановись мне вот тут. Прямо вот тут? Да. А вот тут прям остановлюсь. А вот и неправильно. Это знак тут заправки. Маршрут. А где знак? Тут нету знаков. Тут можно. Я так и знал, что ты так ответишь. Я тебя решил подловить. Вот тебе знак. А вот теперь уже нельзя. А там можно было. И мы уже у гаражи. После каждого отработанного дня сдаем ключ на вахту, расписываемся о прибытии в гараж. Пока, Николай Владимирович, до завтра. А теперь за сыном у дитсадок. Конечно, вижу. Он единственный, неповторимый. Он уже и меня заметил. Как дела, сынок? Хорошо. Нормально? Дождался? Соскучился. Обнимаешь? Мы идем спросим, как ты себя вел. Добрый вечер. Добрый. Как он тут себя вел? Хорошо велся. Нормально? Да, это вам домашнее задание. Домашнее задание? Да. Сейчас посмотрел еще один. Своих учеников я на сегодня всех откатал. Остался у меня один вип-клиент. Сынок, будешь за руль садиться? Давай. Зеркала настроил под себя? Да. Так. Сиденье по высоте, подстраиваем джиг. микролист подняли. Включаем первую передачу. Раз. Смотрим вперед и потихонечку начинаем трогаться. Опа, сцепление не кидай, потихонечку. Ему еще два года было, он разговаривать толком не мог там. За руль кричал за руль. Вот я его садил за руль и паника у него прекращалась, когда он за рулем находился. И там говоришь ему не газуй сильно, он хорошо, я не буду газовать. То есть <с> он считал, что он газует, едет за рулем или там сильно не крути, там руль, он раз серьезное лицо сделает. И, то есть водить как только достанет до педали сразу будет у нас водителем. Поднимай ручник, вот так, все. Теперь можем улучшить машину, улучшить ключиком к себе. Оба! Сыночек, давай посмотрим, что тебе, какие уроки задавали тебе в садике. Надо вот это выучить. И вот это. И это, и это. Творческий Ренат полюбляя мальоваться, дивиться мультики и играть в футбол. Не хочу забегать наперед. Надо смотреть, что к чему у него стремление. в данный момент. Он занимается футболом и достаточно таки неплохо. Он левша и бьет с левой ноги очень четко и точно. А вы сам Руслан имеет одну мрежу. Я понимаю, что это уже нереально. Я всю жизнь мечтал стать рок-музыкантом. То есть я с детства я 15 лет увлекаюсь гитарой. Спочатку грав на класичній гітарі, класичні проєзденні, затім постійно мене пересматривали з позиції життєвої в плані музики. От то я пройшов кроку і мечтал всю життя стати знаменитим рок-музикантом. На воджі Руслан обладнав невелику студію. І після робочого дня у машині він повністю віддається музиці. Кинеться у шостій та піде навчати людей керувати авто. І хто знає, може колись до нього вчитися, прийде музичний продюсер, який помітить ще один талант майстра. Не залишайте свої мрії, вчіться їздити та будьте з нами у дорозі. Хай щастить.